грязью искрится портальный узор. Я кожей читаю пространство, невидимый сбой. Опять в моих снах раздается отчаянный зов. Звучит в тишине перед скорой страшной бедой. Даншитерша, может, вы скажете, что именно вас интересует? Правда, Мэс, хотя бы ее жалкие остатки. Я вижу насквозь каждый лживый, испуганный миг. Мой черный камзол — это саван для ваших интриг. Серебряных рун затаился холодный оскал. Я тот, кто стоит на границе, где крошится стык, где жесткий порядок от хаоса мир удержал. Здесь тайная служба не терпит красивых речей. И я вижу сквозь вас, сквозь улыбки, фасады, чины. Мы ищем следы переходов и скрытых ключей. Мы щит государства, мы стражи незримой стены. Я ненавижу тот страх, что внушаю толпе, но знаю, зачем он так нужен на этой тропе. Дан, что вы имеете в виду? Подумайте, Мэс Алинес. Подумайте хорошенько. Я слышу, как в бездне кого-то сжирает вина. Вы прячете взгляд, поправляете нервно манжет. Я вижу, как рушится вашей защиты стена. За вашим спокойно скрывается грязный сюжет. Вы лжете в глаза, мне улыбка дрожит на губах. Фальшивая верность струится гнилою рекой. А я замыкаю допроса холодный размах. Вы думали, я пропущу этот ложный покой? Ваш голос срывается, путаясь в липких словах. Я страшен не криком, а тем, что держу вас в тисках. Мне магия здесь не нужна, чтобы видеть насквозь. Там, где оправдания сыплются, словно песок. Я слышу, как в мире ломается старая ось, как треском беды отзывается каждый бросок. Забытая арка, не просто пылящийся камень. Для вас это шанс провести контрабандный товар. А я вижу брешь, из которой поднимется пламя, откуда ударит по княжеству страшный удар. Запретные люди, шпионы, артефакты, угрозы. Все это пройдет сквозь незримый дырявый барьер. И староста прячет за глупой улыбкою слезы, не видя масштаба, не чувствуя наших потерь. Я мыслю системой, я вижу сплетение сети. И если вы лжете, мой суд вас настигнет в ответе. Я режу по гнили,
чтоб город остался живым. Я бью без пощады, чтоб дальше не шло заражение. Мой скальпель безжалостен к вашим порокам слепым. Но я не палач, не ищущий в боли спасения. Имея все санкции, действовать без разрешений. Я ненавижу быть тем, кто приносит удар. Но кара не месть, это скальпель тяжелых решений, а вовсе не сладкий, хмельной, пьянящий нектар. Я сам себя раню, когда достаю этот нож. Я страх презираю, но он бережет от распада. Если вскрывается подлая липкая ложь, я сделаю все, что для княжества темного надо. Для вас наша власть — это перстни права приказа. Для нас это долг, от которого стынет душа. Власть не право ломать, власть заслон от заразы. Обязанность первым шагнуть в пустоту не спеша. Мой долг не дает мне права стать чудовищем. Мы держим рубеж, чтобы мир не рухнул в хаос. Я видел подвалы, где жизни крошили, как лед, где в брошенных клетках спасения никто уж не ждет, где души калечат, где выжжена вся человечность, и после которых бессонница тянется в вечность. Измененные твари, бордели, кровавая пыль. От этих картин моя совесть становится злой. Я выберил, глядя, как множится подлая гниль. Я слишком устал быть карающей мертвой стеной. Я выгорел вовсе не в пыльных бумагах столов, а там, где не мог я спасти из чудовищных рвов. А князь Атамас — это гнев и тяжелая власть. Он держит страну, не давая во мраке пропасть. Жестокий правитель, не терпящий в свете пустот, но видящий сути людей, а не пешек расчет. Он выбрал меня не за то, что я гнусь до земли. Он дал мне права, чтоб ответственность вместе несли. Он ценит не тех, чей услужливый нрав обезличен, а тех, кто силен, кому мир этот не безразличен. Я чту Атамаса за то, что он держит удар, за то, что он сам на плечах своих тащит пожар. Мы в ближнем кругу научились друг друга держать и действовать насмерть, чтоб после упреки глотать. Он может сорваться и выдать нам трепку сполна, но наша надежность на крови утверждена. Служу не из страха пред княжеским страшным судом. Он злится, но верит, и в этом стоит весь наш дом. Когда он велит нам шагнуть в преисподнюю, в ад, он сам эту тяжесть несет, не шагая назад. И мы за ним следом сквозь холод, сквозь яд и туман, где братство важнее, чем кровь, чем корона и сан. Мой дед непреклонен, но в строгости кроется страх. Он выжил семью, потеряв на кровавых ветрах. Мне Аргос отец, он спасает меня от огня. Он верит, что брак удержал бы у бездны меня. Для князя я меч, но он хочет, чтобы я не тонул, чтоб якорь надежный меня от распада вернул. Но я не веду ту, что станет
пустою женой. Зачем этот шаг, если гибель стоит за спиной? Зачем ей подделки, зачем этот лживый уют, где рядом со мною от холода просто умрут? Я выжжен внутри, я боюсь, что во мне не осталось огня, чтобы греть, а не множить глухую усталость. Я лучше останусь стоять в ледяной тишине, чем лгать о любви, обреченной на холод жене. Я вынести холод могу, но тепло без доверия убьет мою душу, вернее, любого поверья. Я ждал не любви, я боялся узнать лишь одно, что вымерзло сердце и пало на самое дно. Но сон повторяется, голос зовет в темноте, и я снова мечусь в этой липкой глухой пустоте. Я руки тяну, но пространство сжимается в прах, и я просыпаюсь, сжимая бессильный свой страх. Меня это злит, я не верю в шаманские бредни, но тело кричит, что удар надвигается в полдень. Застывшая стера, как порох, не ждущий гроз. Тишина, лишь мгновение до срыва, до страшных угроз. Что-то сломается, выброс прорвет небеса, и счетчик мотает последние наши часы. Какого кхорса? Активация! С той стороны! Заблокировать арку! Приготовиться встречать! Удар, вспышка арки, и рвется защита на части. Я падаю в дым, укрывая своих от напасти. И бьет мне на грудь тяжесть хрупких и загнанных плеч, которые я почему-то обязан сберечь. Здесь пахнет ванилью, жасмином и дикой бедой. Мой панцирь пробит этой рыжей девчонкой чужой. Она прижимается, ищет во мне свою стать, а я не могу ее грубо на землю сорвать. Инстинкт защитника спорит с прямым протоколом. Мой внутренний мир обернулся внезапным расколом. Я должен сковать на допрос, так велит мой закон. Но пульс ее бьется, ломая последний заслон. Держу государство, но к этому я не готов. Сбивает контроль без единого звука и слов. Живая? Не знаю. Иллюзорная вспышка, но след не остыл. Я шел за тобою, не тратя на окрики сил. Я вижу отчаяние, боль и твой загнанный страх. Аномальная тварь вылетает в зеленых лучах. Я бьюсь с этой тварью, готовый шагнуть за черту. Но ты не сбежала в спасительную пустоту. С горящей веткой бросаешься прямо к врагу. И я понимаю, тебя потерять не смогу. Ты мой человек, ты закрыла меня от прыжка. Пространство трещит, и портальная бездна близка. Я шел за преступницей в этой проклятой глуши, но встретил ту самую искру для мертвой души. Воронка раскрылась,
зеленым огнем полыхнув, нас тянет во мрак, все живое в округе согнув. Можно выстроить цепи, закрыть заклинанием рубеж. Можно выжечь измен, предательство, ложь и мятеж. Можно арку запереть, можно вызвать палача, но нельзя приказать доверять от плеча до плеча. Нельзя назвать долгом то, что убивает живое, и нельзя не спасти ту, что в бездну шагнула со мною. Закон должен быть нам щитом, а не острым ножом, чтоб живое тепло не сгорало под этим судом. Тот же некромант, все тот же безжалостный суд. Но мертвые тени меня за собой не возьмут. Мой долг не изменится, я охраняю рубеж. Сквозь яд аномалий, предательство, ложь и мятеж. Но я не машина, что слепо карает во тьме. Живое дыхание снова проснулось во мне. Во мне теперь имя, что бьется под сердцем в груди. Я падаю в бездну, ее заслонив на пути. За пределами аномалии вопросы прозвучат вновь, и мне нужны будут ответы. За пределами аномалии я сбегу. Больше не пуст, твои тайны, как шрам на избитой душе. Нам нужно лишь выжить, а все остальное